Qué bueno es el Señor, amén. Какой добрый Господь, аминь. Qué bueno es el Señor. Какой добрый Господь. Y qué bueno que podemos confiar en Él, como decía mi mujer en su oración. И хорошо, что мы можем доверять Ему, как моя жена говорила в молитве, Indiferentemente de los sucesos y de lo que vaya a pasar, независимо от того, что может произойти, sabemos que podemos confiar en Él, sabemos que Él está presente, мы знаем, что мы можем доверять Ему, что Он присутствует. sabemos que las circunstancias no cambian lo que Él es. Мы знаем, что ситуации не меняют то, что Он есть. Sabemos que las circunstancias Мы знаем, что ситуации no hacen que Dios deje de ser Dios. не делают, не дают переставать Богу быть Богом. Sabemos que las circunstancias o por los sucesos, por muy difíciles que sean, Мы знаем, что ситуации, несмотря на сколько складные a они есть, nuestros ojos, нашим глазам, todo, все, absolutamente todo, абсолютно все está en las manos de Dios. в руках Божьих, Está en las manos de Dios. в руках Божьих. Y eso no va a cambiar nunca. И это никогда не изменится. Amén. Аминь. Para aquel que lo crea. Для того, кто верит в это. Para aquel que lo crea. Для того, кто верит в это. I prefer pardon this thing. Pero el problema está justamente ahí. Но проблема как раз там. El problema está que es solo para aquel que lo crea. Проблема только для того, это то, что это только для того, кто верит. El problema es exactamente que Dios no cambia cuando el hombre le permite ser como es. Дело в том, что Бог не меняется Бог не меняется, когда человек ему позволяет быть тем, что он есть. Y no porque él sea o no sea, sino porque tú le reconozcas o no. Но это не потому, что есть он или нет, это потому, что ты признаешь его или нет. En las diferentes circunstancias de la vida del ser humano, В разных ситуациях жизни человека lo único que cambia nuestra manera de ver a Dios единственный способ, который меняет наш способ видеть Бога, o la supuesta realidad de nuestra situación, или та реальность, которую мы видим в нашей ситуации, somos nosotros. это мы. Nosotros somos los que decidimos cambiarlo de negro a blanco o de blanco a negro. Мы те, кто решаем изменить черным на белый, белый на черным. E incluso condicionamos la fidelidad de Dios И часто мы даем условиям верности Божией, доброте o Его su eternidad или Его вечности, incambiable, которая не inmutable, меняется, en base a lo que nosotros pensamos o queremos creer. на базу того, что мы думаем или хотим верить. Me explico, quiero decir que cuando nosotros estamos bien, Dios es perfecto y es bueno. Когда у нас все хорошо, то Бог идеален, и Он добрый. Tiene el control de todas las cosas. У Него есть контроль над всеми вещами. Pero cuando nosotros estamos mal o pasamos por situaciones difíciles, Но когда у нас что-то плохо, и мы проходим сложные ситуации, decidimos por nosotros mismos que Dios deje de ser bueno, fiel y мы constante. решаем сами же перестать называть Бога верным, добрым и постоянным. Porque nosotros queremos hacerlo ser así. Потому что мы хотим, чтобы Он таким был. Y eso es falso. И это фальшиво. Dios es fiel. Бог верный. Dios es bueno. Бог De la добрый. eternidad hasta la eternidad. С Él вечности nunca до cambia. вечности. Он никогда не Él ha меняется. sido desde el principio el mismo, sigue siendo hoy el mismo. Он был сначала тот же самый, и por сейчас mucho Он que тот же nos- самый. y por mucho que nos enfoquemos И даже если сильно мы будем сфокусироваться y dejemos a nuestra mente pensar muchas veces lo contrario, и дадим нашим мыслям думать Él наоборот, sigue teniendo el control de todas las cosas. Он продолжает иметь контроль над всеми Quisiera вещами. compartir con vosotros unos pasajes y un Y bu- pensamiento Хотел поделиться с вами одними стихами, que compartí con los hermanos de Chernivtsi с которыми я поделился в Черновцах sobre este tema, за эту тему. sobre el modo de oración en el que ha terminado mi mujer. Le doy gracias a Dios porque siempre confirma lo que За necesito то, что моя жена молилась в конце, и para в poder конце концов predicar Бог conforme a su подтверждает voluntad. мне, что мне нужно говорить, и чтобы я была проповедь по Его воле. Доверие. Confianza. Доверие. Pase lo que pase, confiamos en ti. Así ha acabado mi mujer. Независимо, что случится, мы доверяем Тебе. И Так закончила молитву моя La жена. realidad es que eso lo dice llena del Espíritu y queriendo agradar a Dios И она это говорит в наполнении Духа, и хотя понравится bueno, pues Богу, llena de la adoración hacia el Señor, pero наполнена прославлением до la Бога, realidad humana, но реальность человека, la realidad de la condición natural реальность природной кондиции, es exactamente lo opuesto. это все наоборот.
nadie de por sí es confiado. Никто вообще не доверяет. Nadie de por sí confía, ya no voy a decir en Dios, sino en los demás. Никто вообще не говорю уже за Бога, говорю, он не доверяет другим. Todo ser humano es desconfiado por naturaleza. Весь человек, он по природе не доверяет. Nos cuesta poner nuestras vidas en las manos de los demás. Нам сложно ставить наши жизни в руки других. Nos cuesta confiar en esa confianza pura, Нам сложно доверять в этом доверии como la чисто, de un niño, как ребенка, cuando simplemente coge de mano a su papá y va donde él vaya sabiendo que su papá está con él y que no puede pasar nada mal. который берет своего сына за руку, и сын знает, что он пойдет, и все будет хорошо, потому что его отец с ним. Aunque yo coja a mi hijo ahora mismo y le diga vamos a pasar por allí y allí esté, yo que sé, a izquierda y derecha lleno de hienas y lobos, И если я беру своего сына за руку, и мы говорим ему, давай пойдем туда, там наполнено один путь львами, другой путь волками. aunque él vea las hienas y vea los lobos, Даже если он видит этих si львов su и papá волков, le dice, если его папа говорит no te ему, preocupes, не переживай, dame la mano давай мне y твою ven руку, conmigo que todo va a и estar иди со bien. мной, все будет Yo хорошо, te aseguro я тебя que уверяю, mi hijo viene conmigo. что мой сын пойдет со мной. Y esa es la confianza pura de un niño que no da más valor И это чистое доверие ребенка, которое не дает больше a las ценности circunstancias, ситуациям a las situaciones a su alrededor, вокруг него, que a su padre, чем своему отцу. porque su padre lo es todo, Потому что его отец ему porque все. confía en su padre, Потому что он доверяет Porque своему cree en отцу. su Потому padre. что он верит своему отцу. porque tiene plena seguridad Потому en что su padre. у него полная уверенность в его A отце. medida que crecemos, esa confianza va desapareciendo. Пока мы растем, это доверие исчезает. Y eso es exactamente lo que nos pasa con Dios también. И это то, что случается с Богом Que a также. medida en la que crecemos y Пока мы pasamos растем por и diferentes situaciones, проходим через разные y ситуации, como a medida que crecemos las pruebas son mayores, и пока мы растем, испытания не больше, y como a medida que crecemos Dios nos pide más y más y más, и пока мы растем, то Бог нас просит больше, hasta un больше и cierto punto que больше. llegamos a decir, pero si ya lo he dado todo, pero ¿qué más tengo que hacer? До такой точки, чтобы сказать, что я уже все ждал, что мне ничего Nuestra не нужно confianza дать. empieza a Наше доверие desaparecer, начинает исчезать. las dudas empiezan a sobresalir, Сомнения выходят, la falta de renuncia, etcétera, etcétera, нехватание, отрекание и empieza так далее, и так далее. a anular Начинает нулевать confianza pura доверие de un niño ребенка, cuando simplemente confía en su padre который y доверяет se только deja llevar своему por él. отцу и идет за ним. Esa confianza probablemente que todo aquel que conoce a Jesucristo Это доверие, которое, скорее всего, все, кто знает Иисуса Христа, en un primer momento, en un primer amor, в первом моменте, в es первой любви, lleno de su presencia y le importa todo un bledo. наполнено его присутствием, ему все равно на Simplemente quiere все. servir a Dios y Он seguirse por просто su palabra. хочет служить Богу, идти за Его словом. O al menos así debería de ser. И El так tema вот es должно que было быть. Но somos muy тема, desconfiados en что general. мы вообще в общем не Muchas доверяем. veces porque no queremos esperar el tiempo establecido por Dios. Иногда потому, что мы не хотим ожидать время, поставленное Богом. Muchas veces porque Dios, bueno, pide de nosotros algo difícil de dejar. Часто потому, что Бог просит нас оставить что-то сложное. Muchas veces porque deseamos tener algo ya y a nuestra manera. Часто потому, что мы хотим иметь уже и по-нашему все. Ansia, Это переживание, falta de confianza en sus perfectos tiempos нехватание доверия в его идеальном времени, para sus perfectos propósitos. для его идеальных целей. Pero más que eso aún, Но больше, чем это, el mayor problema del hombre, самая большая проблема человека, это el mayor problema del hombre. самая большая проблема человека. Esperamos a que Marian termine y seguimos. Кончик Марьян закончил, пойдем. ¿Ya? Perfecto. Más que esto, Больше, чем el это, mayor problema del hombre. самая большая проблема человека, Nos cuesta mucho нам очень сложно ver a Dios, видеть Бога, ver su presencia видеть Его en las присутствие cosas que no nos gustan в вещах, которые нам не y нравятся, en las cosas и в вещах, que no entendemos, которые мы не понимаем, que parecen injusticias a nuestros ojos, которые кажутся несправедливость в наших глазах, simplemente y просто únicamente и потому porque что no las entendemos. мы не понимаем их. Arregla eso, ¿qué le pasa? ¿Está bien? ¿Eh? ¿Ya? Quiero que os distraigáis, por favor. Todo es buena cosa para distraerse. Не хочу, чтобы вы отвлекались, все Nos cuesta хорошо. mucho ver a Dios en las cosas que no nos gustan, que nos cuestan renunciar a
Нам сложно видеть Бога, когда нам сложно отрекаться от чего-то. Y nos cuesta mucho aceptar lo que para nosotros parecen injusticias, И нам сложно часто принять то, что для нас кажется несправедливостью. solo porque no lo entendemos, Только потому, что мы это не понимаем. sin entender que no lo necesitamos entender, Не понимаючи, что нам не нужно понимать Para это, confiar. чтобы доверять. para confiar. Чтобы En Juan доверять. capítulo 14, versículo 9, Иоанна, 14 глава, 9 стих. hay una frase que Jesús utiliza con Felipe después de tanto tiempo de haber estado con él. Есть фраза, которую использует с Филиппом, после столько времени будучи с ним, Que a veces es necesario que Dios nos la pregunte a nosotros a solas y nos diga. которой иногда нужно, чтобы Бог спрашивал нас лично и сказал Cuando нам. Jesús les habló del Padre, Felipe preguntó, muéstranos al Padre. Когда Иисус Филипп сказал, покажи нам Отца. Y Jesús en el versículo 9 responde, ¿tanto tiempo hace que estoy con vosotros y aún no me habéis conocido, Felipe? Иисус сказал ему, столько времени я с вами, и ты не знаешь меня, Филипп. Tanto tiempo que llevo contigo, Столько времени я с тобой, tanto tiempo que he manifestado mi poder столько contigo, времени я проявлял свою силу перед tanto тобой. tiempo que te he cuidado, Столько guardado, времени я берегал тебя, guiado, вел тебя. tantas maravillas que he hecho alrededor de ti. Столько чудес, которые я сделал вокруг тебя. Me has visto, sabes lo que soy, Ты sabes lo que видел puedo. меня, ты знаешь, что я могу. Y aún así me Даже так preguntas que te ты muestre спрашиваешь меня, чтобы я тебе al que yo проявился soy, к тому, кто я есть. que te muestre lo que ya te he Чтобы я тебе demostrado. показал то, что я тебе уже ¿Cuánto показывал. tiempo más he de estar contigo, Felipe? Сколько времени еще должен быть с тобой, Филипп? Y así hay muchos ejemplos en la Biblia Итак, donde есть много примеров в Библии, где diferentes personas, los mismísimos discípulos, разные люди, те же самые ученики, les faltó la confianza a pesar de todas las vividas con Jesucristo en persona. им не хватило доверия, несмотря на то, что сколько они жили с Иисусом Христом. A pesar de toda la obra maravillosa que Jesús había hecho y seguía haciendo alrededor de Несмотря ellos, на идеальное дело, которое Иисус сделал с ними, les faltaba la confianza para con Él. им не хватало доверия для Него. En Marcos, en el capítulo 4, en la tormenta del mar, В Марка, 4 глава, hace falta que lo busquemos, quiero que me Я sigas хочу, rápido, чтобы atento, si no, no voy a estar. хочу, mucho чтобы rato, ¿verdad? мы не искали это, не обязательно. No ven a Jesús aunque está en la barca. Они не видят Иисуса, даже когда Он на лодке. Estando con Jesús, Будучи с Иисусом, sabiendo que Jesús había hecho milagros antes que esa situación, зная, что Иисус делал чудеса перед этой ситуацией, habiendo reconocido a Jesucristo y haberle visto ser lo que era, приняв Иисуса и видя, кто Он, aún así con él en la barca tuvieron miedo, даже так на лодке с Ним имели страх, creyendo que iban a morir. думаючи, что они умрут. Entran en pánico, le despiertan, le dicen, Jesús, nos vas a dejar morir. Они входят в панику и говорят: Иисус, ты что, дашь нам умереть? No ven a Dios que está presente porque el miedo les nubla, Они не видят Бога, который присутствует, потому что страх les их quita la fe забирает им веру y les hace desconfiar и дает им не доверять. de aquel que es todopoderoso, С того, кто de всесильный, aquel que estaba con ellos. той, кто был с ними. Su presencia estaba con ellos. Его присутствие было с ними. Un poco más adelante, en el capítulo 14, Jesús cuando camina sobre el mar, Чуть-чуть далее, в 14 главе, когда Иисус идет по морю, lo confunden con un fantasma. они его путают с привидением. Lo confunden con un fantasma. Они его путают с La привидением. oscuridad, el temor, la falta de confianza Страх, недоверие, темнота, en que él les había repetido varias y varias veces сколько раз он повторял им несколько раз, que él estaría con ellos, что он будет с que ними, de todo les libraría, что он освободит от que всего. nada malo les habría de Что acontecer porque él estaba con ellos. ничего плохого не будет с ним, потому что он был с ними. Les pasó que interpretaron mal la presencia de Dios a Они- causa de la oscuridad y el temor. Они неправильно приняли присутствие Божие из-за страха, из-за темноты. Interpretaron mal la realidad de la situación a causa de sus dudas. Они неправильно взяли эту ситуацию из-за их сомнений. Dieron un juicio equivocado a las situaciones de su alrededor Они дали осуждение неправильное в ситуациях вокруг них a causa de olvidarse de que Jesús из-за того, что они забыли, что Estaba con Иисус ellos. был с ними. y era Dios. И это был Бог.
Y era Dios. И это был Бог. En la multiplicación de los panes y los peces, В умножении рыб и хлебов. una vez más se sienten y se ven delante de la duda. Еще один раз они сидят перед Delante сомнением. de aquel que había hecho milagros delante de ellos. Перед тем, кто сделал уже чудеса перед ними. Delante de aquel que había dicho que Él es el creador de todas las cosas. Перед тем, как уже сказали ему, что он творец всего. Delante del que había sanado a tantos enfermos. Перед тем, кто уже столько исцелил тех, кто болели. Delante de Jesús. Перед Иисусом. Solo ven la falta de comida. Они видят только нехватание еды. No ven la provisión que Él es. Они не видят то, что Он есть. No consideran el poder de Cristo, aunque Él estaba justo allí con ellos. Они не видят эту силу Бога, хотя Он был там с ними. En la segunda multiplicación lo mismo, aún no lo entienden y Jesús les exhorta y se los dice В así, втором claro. умножении то же самое, они не понимают, и Бог говорит им. Después de haber visto un milagro exactamente de la misma manera, После того, как они видели чудо, которое было сделано так же само, habiendo visto multiplicarse los panes y los peces, видя, как умножились те рыбы и se хлебы, vuelven a angustiar por el pan они еще раз страждают из-за этого хлеба, que les faltaba para ellos porque no era suficiente. что им не хватало, потому что не было Y достаточно. Jesús les dice, ¿aún no entendéis ni comprendéis? И Иисус спросил их, разве вы не понимаете? Todavía no os ha quedado claro. Вам еще непонятно? Corazones endurecidos. Сердце черствое. Ven milagros, Видите чудеса, que vieron milagros, потому что они видели pero чудеса, que seguían sin ver a Dios. но Y esto es продолжали tremendo. не видеть Бога. И это Corazones неимоверно. y mentes que Сердца. siguen viendo Сердца и разумы, которые продолжают cómo видеть, Dios как Бог se sigue manifestando, продолжает sigue проявляться, obrando alrededor de продолжает nosotros, действовать вокруг нас. cómo probablemente nosotros estaríamos totalmente desaparecidos, Как, скорее всего, мы бы исчезли, cómo ninguno de los que aquí estamos aquí estaríamos, как никто бы из нас не был бы тут, si если no fuera бы por su maravillosa не presencia, из-за Его прекрасного por su присутствия, obra из-за milagrosa, Его чудесного y дела. aún así, И даже так, en ciertas situaciones lo dejamos de ver, в некоторых ситуациях мы это перестаем видеть, dudamos, мы сомневаемся, y viene a nosotros la falta de confianza и приходит до нас en недоверие, el que Él está en control. в котором Он в контроле. En el camino a Emaús, Jesús, como sabemos, camina con los discípulos y no le В пути reconocen. до Эмауса, и, как мы знаем, Иисус идет с учениками, Palabra они его dice не узнают. que caminan horas junto a Él y sus Говорит ojos слово, están velados y no le ven. что и они часами ходили с ним, а их глаза были закрыты. María Magdalena en la tumba. Мария Магдалена у гробе. Jesús se presenta delante de ella y esta le confunde con un jardinero. Иисус представляется перед ней, она путает его с другим человеком. El dolor, la confusión, Боль, непонимание, la tristeza грусть, ciega la presencia de Dios. оно делает нас, мы не видим присутствие Божье из-за этого. El dejarnos estar en nuestras propias fuerzas y el encerrarnos en nosotros mismos, Быть в наших силах и закрываться в нас самих, en aquello que pensamos podemos o no, в том, что мы думаем, можем или en нет, aquello en que en ojos naturales es imposible de resolver, в том, что присутствие Божье невозможно решить, o aquello con lo que con nuestras propias fuerzas es imposible de или vencer. то, что в наших силах невозможно победить. Ciega completamente la presencia de Dios, Оно полностью затемняет присутствие que Божье, muchas veces está tan cerca de nosotros, которое иногда так близко к нам, tanto que hasta nos puede tocar. так сильно, что иногда трогает нас. Tomás, Jesús está presente, pero él sigue con la duda. Томас, он присутствует, но продолжает быть с сомнением. Se presentan los discípulos y Tomás aún así no cree hasta no tocarlo con sus propias manos. Иисус приходит до учеников, но Томас не верит, пока не трогает его своими руками. Esto es increíble, se presenta Это Jesús delante неимоверно. de él, está viendo. Иисус приходит перед ним, он Le era видит más его. difícil pensar que esto fuera una alucinación, una mentira, un fantasma. Ему было легче думать, что это какое-то вранье, какое-то привидение, что-то иллюзия. Era más difícil pensar todo eso que Ему было simplemente легче подумать это, чем reconocer принять
понять, Jesucristo había что resucitado de los Иисус muertos Христос был воскресен из y мертвых. estaba ahí presente. И Он был там, присутствовал. La incredulidad de Tomás Неверство Томаса hace que se ignore incluso делает, что он игнорирует la evidencia más grande y clara de que Dios estaba даже allí, самая великая проява того, что Бог есть там, su misma presencia. Его же присутствие. En Juan 2, cuando Jesús vuelve a los discípulos y se presenta a ellos, Иоанна 2, когда Иисус возвращается и приходит к ученикам, después de resucitar, после того, как Он воскрес, dice que los discípulos están pescando nuevamente. говорит, что ученики еще раз ловят рыбу. Jesús se pone a la orilla y ellos no le reconocen. Он доходит до этого места, Lo que и они tiene- не признают Y lo Его. que tiene que hacer Jesús es Не repetir el узнают. milagro primario que То, hizo con что ellos Ему al нужно было principio, сделать, это повторить первые чудеса, которые Он de сделал la с gran ними, pesca, об великой рыболовстве. para que ellos reaccionen y a causa de los sucesos digan, déjà Чтобы- vu, esto ya me ha pasado, ¿qué Чтобы pasa они aquí? могли среагировать и посмотреть, Y это уже случилось miren hacia когда-то. la orilla y griten. И тогда они смотрят и кричат. Juan dijo, es el Señor. Иоанн сказал, это Господь. No sé, la rutina, el cansancio, Рутина, усталость, la falta de ganas, el нежелание que las situaciones difíciles nos dejen en una, или ситуации сложные, которые en una condición de оставляют hacer las cosas нас porque las tengo que hacer. кондиции, то, что я должен делать что-то, потому что я это должен сделать, También nos impedirán ver a Jesús. нам тоже не даст увидеть Иисуса. Y así también Felipe en ese momento en el cual estaba con Jesús mismo y le dijo, muéstrame al Padre. И так и Филипп, который был там, и попросил, покажи мне Отца. Y Jesús le responde, А Иисус tanto tiempo he отвечает estado con ему, vosotros столько времени я был с тобой, y aún no me ves. и ты еще не видишь меня. Aún no me ves, Ты Felipe. еще не видишь меня, Aún Филипп. no me ves. Ты еще не видишь меня. Aún no me ves. Ты еще не видишь меня. Aún no entiendes que estoy aquí. Ты еще не понимаешь, что я тут. Aún no entiendes que estoy delante de ti. Ты еще не понимаешь, что я перед тобой. Aún no entiendes que voy contigo donde quiera que tú Ты vayas. еще не понимаешь, что я иду с тобой, куда ты идешь. Aún no entiendes que yo tengo el control de las Еще ты не situaciones. понимаешь, что у меня есть контроль над Pase lo ситуациями, que pase. независимо от того, что Que no hay пройдет. nada Нет que ничего, se escape de mis что manos. может выйти с моих рук. Y la pregunta sería, И ¿qué вопрос, más? что еще? ¿Qué más Что еще debe de hacer Jesús para que nos demos cuenta? должен сделать Иисус, чтобы мы поняли? ¿Qué más tiene que hacer el Señor contigo y conmigo Что еще должен сделать Иисус с тобой и со мной? para que nos rindamos definitivamente a sus pies Чтобы мы отдались к Его ногам en полностью, totalidad? полноценно. Para que tiremos a la basura todos nuestros argumentos que no Чтобы sirven para nada. мы вкинули в мусор аргументы, которые ни для чего. Todas las inteligencias e ideologías humanas que no son más que Все mentiras. идеологии, все мудрости людские, которые не наполнены только враньем. ¿Qué más Что еще? hace falta Что еще que нужно, Dios haga чтобы Бог сделал delante de nosotros перед нами? para que podamos Чтобы мы могли confiar доверять en Él, Ему, en lo que Él es, потому что Он есть, en cómo Él es? какой Он есть. Nicodemo, cuando se encuentra con Jesús y Jesús le explica el nuevo nacimiento, Никодим, когда приходит до Иисуса, Иисус объясняет Le ему pregunta- новое рождение. le pregunta a Nicodemo de una manera ignorante, ¿pero puede un niño volver a entrar en el vientre de su madre y nacer de nuevo? Никодим спрашивает его, разве может ребенок вернуться в утробу своей матери и родиться заново? Dando un ejemplo de lo que hablamos muchas veces. Давая пример, то, что мы делаем часто, любим часто. Nicodemo sigue pensando en manera natural. Никодим продолжит думать природно. Sigue queriendo entenderlo todo en manera Он natural. все хочет понять по-человечески. Sigue queriendo ver las maravillas y las magnificencias del Señor хочет con продолжать sus ojos humanos. Видеть чудеса и проявления Божьи своими глазами. Y esto es lo que muchas veces nos impiden ver a Dios también en las И это то, что часто circunstancias. нам не позволяет видеть Бога. Las interpretaciones humanas, Интерпретации людские, el conocimiento humano, познание la человеческое, razón, la lógica, логика, причины. la, no sé si decir bendita o maldita filosofía, Не dependiendo de cómo знаю, la если usemos. сказать благословенная или проклятая философия, смотря Cosas как мы que lo используем ее. único que hacen es nublar nuestros Вещи, ojos, которые единственное, что делают, это сделать нас porque слепыми. nos limitan Потому что они a lo poquito ограничают нас тому que малому, podemos ver.
что мы можем видеть con nuestros mismos ojos. нашими Que глазами, créeme, es muy poquito. которые, поверь мне, мало. Lo que nosotros podemos entender es muy poquito. То, что мы можем понять, это мало. Entonces, en base a Поэтому todos estos versículos y ejemplos, yo tiro Нам dos conclusiones. в базе всех этих стихов у меня есть две заключения. Hay dos tipos de problemas que mayormente abundan en las personas. Есть две типа проблемы, которые пробивают в людях. Hay dos tipos de motivos por los cuales Есть два типа мотивов, из-за которых las personas pierden la fe en люди Jesús теряют веру в Иисуса y la confianza en el que Él es soberano, и доверие в то, что Он сверхъестественный, que Él es el суверен, creador de los cielos y la tierra, что Он тот, кто сотворил que небеса no и hay землю, nada que le supere, что нет ничего, что может nada произойти que se Его, le escape de las и нет manos. ничего, что может выйти с Его рук, Por muy difícil e increíble que a ti te parezca. несмотря на сколько неимоверно тебе это кажется. Punto número uno, no vemos a Dios Первый пункт, porque мы не видим Бога, потому что, por no entender не понимая, y estar tan encerrados и быть настолько en закрытыми querer ver las obras espirituales в том, чтобы увидеть дела чудесные con los ojos naturales, с природными глазами, en querer ver los frutos del Espíritu en una manera natural хотеть y видеть razonal плоды Духа в способе природном, en nuestras с vidas. причинами в нашем жизни. Y como siempre digo, queremos resolver problemas И espirituales как всегда я говорю, мы хотим решить проблемы духовные con soluciones с naturales. решениями природными. Queremos muchas veces vencer Мы часто al хотим enemigo победить врага, que no se puede tocar, которого не можно трогать, ni ver, не видеть, solo sentir, только почувствовать, con cosas que se pueden ver с y tocar, вещами, которые можно увидеть и pero que no трогать, se pueden sentir. но не можно чувствовать. Queremos ver Мы хотим видеть solucionarse los problemas решение sobrenaturales проблемам природным, actuando en la razón humana действуя по-человечески y en el entendimiento natural. и в понимании природном. Y no vemos a Dios И мы не видим Бога por falta de confianza en su soberanía y из-за absoluto control. нехватания доверия в Его суверенности и Его абсолютного контроля. Aun si Él tiene el control, Даже если у Него есть контроль en todo tiempo, во все моменты, en toda во situación, всех ситуациях, en toda dificultad o во alegría, всех сложностях или радостях, en todo, во всем, en todo, во всем, en todo. во всем. Hermano, hay dos maneras por medio de las cuales yo pueda apartarme de Dios Братья, есть en mi два caminar. способа, как я могу отделиться от Бога в своем пути. Dos puntos mayores que pueden hacer que mi fe se vaya. Два пункта великих, которые может сделать, чтобы моя вера ушла. Uno, falta de confianza, Первое, недоверие, falta de reconocer que Dios es soberano, непринимание, что Бог суверенен, falta de entender de que mi vida не está en sus понимая, что manos, моя жизнь в Его руках, falta de confiar недоверие en Él, в Нем, en sus promesas. в Его обещания. Y dos, И два, quererlo entender todo. хотеть понимать все. Querer entenderlo todo. Хотеть понимать все. Querer entender con mi Хотеть razón y mi понимать naturalidad с моей природой, la grandeza с моей причиной величества y la espiritualidad de Dios. и Eso es imposible. духовность Божью. Eso es imposible. Это невозможно. Y esas dos cosas lo único que nos van a llevar И es a la эти perdición. две вещи может привести нас к потерянию. Dios nos ha prometido Бог обещал estar con нам nosotros. быть с нами. Dios nos ha prometido Бог salvación. пообещал нам спасение. Dios nos ha prometido su bondad y su Бог fidelidad. пообещал нам свою верность и Y свою Dios доброту. ha prometido como promesa que todas las promesas que Él ha prometido se cumplirán. И Бог пообещал, что все Его обещания они сделаются. Y Él es fiel. И Он верен. Y Él es fiel. И Он верен. Y me gustaría leer И мне бы хотелось прочитать o fijarnos en Job или en la vida de Job para Подумать poder ver про- ambos problemas. жизнь Иова, Y para ver cómo en la vida de Job ambos Видеть, как- problemas son confrontados y resueltos. как проблемы Иова, они идут и они решены, Ya que Job так как pasó por Иов unas pruebas прошел naturales через испытания природные, a causa de un propósito espiritual y через, eterno. через цель духовную и вечную. Y eso es lo que nosotros necesitamos entender. И то, что мы должны понять, Que
que todas las pruebas naturales que nosotros podamos pasar, что все испытания природные, которые мы можем пройти, todas las dificultades, las faltas, los sacrificios, сложности, страдания, нехватания, todos los dolores, все боли, todas las, no lo sé, los retos, все испытания, todo lo que hoy se quiera levantar contra ti y hacerte estar mal, все, что сегодня хочет подняться против тебя и сделать тебя плохо, primeramente, в первую очередь, Dios ya lo ha vencido Бог уже победил y te ha это, dado la capacidad para que en Él las superes. и Он тебе дал возможность, чтобы ты в Нем И dos. решил это. Y И dos, два, están directamente y únicamente conectadas они полноценно и прямолинейно propósito связаны espiritual y с eterno целью духовной и que no вечной, nos podemos perder, которую мы не можем потерять, sin el cual vamos a ser nada Yes. más que polvo которой мы не будем больше, чем пыль. y seguramente nos vayamos al infierno, И, скорее всего, мы пойдем в ад, porque no es una broma el infierno. потому что ад — это не шутка. Y bien vemos cada Y мы día como a la видим mínima que каждый permitimos, день, Satanás nos ataca, Что ¿verdad? в каждую Yo cada минимальную día lo tengo секунду más Бог claro. атакует, сатана атакует нас. Si hace un año me permitía Если год назад я себе позволял superficializar algunos temas o jugar a быть veces con algunas поверхностным с какими-то situaciones темами или играть с какими-то que a lo ситуациями, mejor en mi conciencia sabía que no era la mejor manera de hacerlas, pero que bueno, в котором я поняла, что это не лучшее, чтобы делать, но ну ладно. hoy te aseguro que todas esas cosas que hasta hace poquito yo decía como venga, vamos viendo poco a poco, Я тебе могу уверить, что эти все ситуации, которые я думаю, что посмотрим en una потом, manera radical. сейчас я это беру все Porque радикально. entiendo que Satanás Потому me что persigue 10 veces más que Я hace un año. понимаю, что сатана преследует меня больше, чем Y 10 cada día que раз, pase me perseguirá más y чем más раньше. y И más чем y больше más. будет проходить время, это будет Y больше, cada día больше que и yo больше. avance y me И acerque a каждый день, Jesús, когда буду приближаться к Иисусу, más intentará robarme la vida, больше Он захочет украсть мою la жизнь, fe, веру, la confianza доверие en el Dios в Todopoderoso. Бога Всесильного. Pero antes de entrar a hablar de Job, me Но перед тем, gustaría как начать говорить о Иове, мне бы хотелось aclarar una pequeña idea sobre объяснить одну идею sobre las promesas. про El otro día lo обещания. decía en Chernivtsi В y другой раз я это говорю в Черновцах, и yo creo que como cristianos tenemos я думаю, una что как muy grande христиане confusión en nuestra у vida. нас дуже большая конфузия, ошибка в нашей жизни думать, Porque, bueno, ya no vamos a hablar de los predicadores de la prosperidad, y потому de что lo мы не que будем говорить todos son уже rosas. об проповедников, которые говорят о всем, Pero что все розы, все incluso en идеально. las iglesias más Но sanas даже в церквях самых somos здоровых dados a pensar мы думаем, que las promesas de Dios están Что directamente conectadas обещания Бога полностью связаны con nuestra persona. с нашим человеком, Que las promesas de Dios что обещания Божьи, que Jesús ha prometido, которые Иисус пообещал, las promesas que Dios promete en su palabra por medio de sus profecías, o обещания Бога, которые он обещает El Antiguo через Testamento también. пророчество, через свои слова, в fueron слове. pensadas por Dios y Они были prometidas продуманы Богом и para que tú обещаны y для yo того, vivamos чтобы bien. ты и я жили хорошо. Hemos llegado a pensar, muchos de nosotros, y Часто seguramente hoy aquí presentes, Мы подумали, и многие из нас, что estemos pensando мы думаем, que cuando la Biblia nos habla de las что promesas de когда Dios para nuestro Библия bien, говорит нам обещания про то, чтобы у нас все было хорошо, se está refiriendo a que Dios será fiel en darnos todo lo que necesitamos, queremos, Он deseamos говорит про y то, что quisiéramos llegar a. Бог верен в том, что мы хотим, и что Он даст нам все, что нам нужно, и мы хотим, и так Y далее. esa mentira es igual de grande como que Jesucristo no es el Hijo de Dios. И это вранье настолько велико, так же само, как Иисус не Сын Божий. Hemos cambiado Мы изменили el propósito de las promesas de Dios цель обещаний a Бога causa de nuestros propios placeres y necesidades, через наши желания или нужды. y que muchas veces los Y mismos часто predicadores las han cambiado Те же проповедники para que изменили, así las vidas чтобы так жизни estén llenas были de наполнены una falsa plenitud фальшивой a la que полноценностью, necesitan llegar к которой они должны y дойти, la cual para llegar tienen que venir и для которой, чтобы дойти, они iglesia, должны a ese прийти в predicador y hacer las церковь, к millones de этому cosas que проповеднику и делать тысячу eso es речей. mentira. Это Yo неправда. no veo ninguna promesa de Dios, Я не вижу ни одно обещание Бога, ninguna, ни одно en la palabra de Dios, в Слове Божьем, donde
nos diga literalmente que ha Где- sido prometida para tus propios placeres. где написано, что что-то было обещано для твоих же каких-то личных En желаний. ningún momento del Evangelio, ni В antes ni никаком después, моменте Евангелия, ни раньше, ни en после, ningún momento de la historia ни в Jesucristo se какой presenta моменте истории Иисус Христос a sus презентуется discípulos к ученикам o a aquellos que quería exhortar, animar y или que к creyeran тем, en кто он él, хотел поддержать, говорить или так a далее. prometerles todas las cosas que ellos Обещать llevaban им deseando toda su vida. все, что они хотели всю свою жизнь. Eso es mentira, Это неправда. eso es mentira. Это неправда. Incluso cuando hablamos de que Dios es fiel y Dios es bueno y Dios es compasivo y Даже когда мы говорим, что Бог верный, что Он милосердный, mencionamos todos los atributos del Señor, и мы говорим про все качества Господа, pero luego los atamos a una necesidad propia, но a una потом мы situación это propia, свяжем к нужде личной en la cual какой-то, nos falta algo, которой нам чего-то не es хватает. totalmente equivocado. Это полностью неправильно. Las promesas de Dios Обещания Божьи son Они exclusivamente эксклюзивно cumplidas en сделаны Jesucristo в Иисусе para Христе nuestra salvación. для нашего спасения. Las promesas de Dios Обещания vienen de la Бога eternidad приходят y с están вечности, conectadas и они únicamente связаны con la только eternidad, с вечностью. con la С eternidad. вечностью. Y por eso seguimos repitiendo todas las veces que podemos que Dios nunca nos prometió que nos sería fácil, Поэтому мы продолжаем говорить то, что Бог никогда не обещал нам, что это o будет que Dios nos легко. prometió que tuviéramos todo lo que Или necesitaríamos. что Eso no Бог es нам así. обещал, чтобы у нас все было, Eso все no es было. así. И это не так. Eso no es así. Это не так. Y no podemos seguir pensando que las promesas de Dios se van a manifestar en una manera natural y directa hacia nosotros, hacia nuestra necesidad. И мы не можем продолжать думать, что Бог проявится, Его обещание проявится в нашей природном желании и нуждах. No digo que eso no pueda suceder. Я не говорю, No. что это не может случиться, нет. Lo que digo es que esos son efectos colaterales de la presencia de Dios en nuestras vidas. То, что я говорю, Es это то, что diferente. эффекты, которые идут впоследствии присутствия Божьего в нашей жизни. Porque sí, Dios es bueno. Поэтому, потому что Y да, en su Бог добрый, misericordia nos da hasta cosas que no necesitamos. и Его милости Он дает нам вещи, даже которые нам не нужны. Pero eso no significa que las promesas de Dios Но это не означает, что fueron обещания Бога hechas были para que tú сделаны, estés cómodo. чтобы у тебя было все в комфорте. ¿Y por qué menciono esto? Porque И creo почему я que говорю es про это? Потому что uno я de los думаю, mayores что problemas это одна из que le проблем, hizo a Job entrar en confusión. которая дала Йову войти в ошибку. Pensar que la presencia de Dios Думать, estaba что присутствие Божье было с ним solo cuando las только cosas iban bien. когда все шло хорошо. Porque eso es lo que pensamos nosotros muchas Потому veces, что ¿verdad? то, что мы Cuando думаем las cosas часто, van bien, нет? Dios está conmigo. Когда все идет хорошо, Бог со Cuando las мной. cosas no van bien, significa que Когда Dios me что-то ha идет dejado. хорошо, Бог Eso es оставил mentira. меня. Это Eso es неправда. mentira. Это неправда. Eso es mentira. Это ¿Cómo va a ser неправда. eso verdad si Dios dice que nos va a poner a prueba y nos va a pasar por Как это fuego, будет правда, если Бог говорит, что мы пройдем через огонь, мы пройдем через pero Él va a estar испытания, con nosotros? но Он будет с нами. Y esa es la equivocación que hacemos muchos. И это Vivimos большая ошибка. Мы живем, pensando думая, que las что promesas обещания, a las cuales nos queremos к agarrar которым мы хотим взяться, son promesas это обещания, que son lo que nosotros queremos ver en nuestros ojos naturales. No sé si me которые explico. то, что мы хотим, чтобы мы увидели нашими природными глазами. Queremos minimizar esas promesas eternas de salvación, Мы хотим сделать меньше эти обещания que спасения, lo que hacen es manifestar la obra maravillosa del Señor которые проявляют прекрасное дело al Бога, cumplirse sus tiempos y su propósito, делая во время Его цели, al salvarnos de la condenación tal como nos ha спасая prometido a todo нас aquel que crea, от осуждения, как Он обещал всем, кто верит в Него, al guardar nuestra alma, сохранить нашу al guardar душу, nuestras vidas, сохранить наши жизни, al hacer que le sirvamos y сделать, entreguemos чтобы мы a Él служили Ему и отдались Ему lo que ya es suyo para no perecer. то, что есть Его уже. Esas que son las promesas de Dios, Это и есть обещание queremos Божие. convertirlas a promesas хотим naturales, humanas, Изменить их на природные обещания y recibirlas человеческие como no te preocupes, и принять их как te не vas a переживай. casar con la mujer perfecta, Ты женишься con el на varón идеальной жизни no te женщины preocupes, или прекрасном vas a мужчине. tener todo lo que Не necesitas, переживай, у тебя no будет te все, что ты preocupes, хочешь. Не no переживай, vas a tener problemas, у тебя не будет no проблем. te preocupes, Не переживай. tu boda va a ser magnífica, Твоя свадьба будет no te прекрасная. preocupes, Не que yo te he переживай. prometido todo, Я тебе пообещал все. todo. Все. Yo te he prometido todo lo bueno que tú quieres, necesitas, Я anhelas, пообещал тебе все то, что ты Deseas. хочешь, желаешь.
Y lo que no quieres también, И porque то, что así soy не yo. Bueno, хочешь, para ti, todo para тоже. ti. Потому что я добрый. Esas Все no для son las тебя. promesas de Это Dios. не обещание Божье. Esas no son las promesas Это de не Dios. обещание Божье. Y debemos de dejar de vivir И equivocadamente. мы должны перестать жить ошибочно. Las promesas de Dios no van directamente conectadas a lo que somos y a lo que Обещание queremos. Божье не связано с тем, что ¿Sabes мы a lo que есть и están мы conectadas? хотим. Ты знаешь, к чему они связаны? A lo que seremos К тому, что мы будем en Cristo Jesús. в Иисусе Христе. Es la única, Это единственное. es el único propósito de las promesas de Dios. Это Entiéndelo, por favor. единственная цель обещаний Божьих. Todas las profecías, toda la Biblia, toda la historia, Все пророчества, вся история, вся todo lo Библия, establecido, все todas поставлено, las parábolas, todos los enseñamientos, все притчи, все todas научения, las promesas все обещания, son они y están conectadas únicamente и связаны a lo единственно que debemos y с тому, что lo que deberemos, deberemos, к тому, что мы a lo que должны будем, debamos, a lo que debamos к ser тому, что мы должны en быть Cristo в Jesús. Иисусе Христе. Esas promesas son Эти обещания únicamente единственно para hacernos для того, чтобы сделать poder нас vivir, жить, para hacernos poder vivir чтобы сделать con нас жить toda plenitud с всей полноценностью y propósito и с perfecto de планой Dios и para nosotros. целью идеален с Богом Y для así нас. que И lleguemos так una vez a encontrarnos чтоб con Él y podamos vivir en su gloria por мы toda la могли eternidad. найти с Ним и жить в Его славе. Esas son las promesas de Dios. Это обещание Божье. Eso es lo único con lo que las promesas de Dios tienen conexión directa. Это единственное, почему обещания Божьи связаны полноценно с Ним. Все другое Son detalles это que si детали, están bien y si no también, которые есть хорошо, но que если a нет, veces тоже Dios хорошо. permite que tengamos más, a veces menos, Иногда Он дает нам иметь больше, иногда que nos меньше. gusten más o que nos Нам gusten нравится menos. больше или меньше. Pero no podemos pensar Но que мы не eso son можем думать, promesas de что Dios. это ¿Por обещание qué? Бога, потому Ahí что está el problema. там Porque проблема, потому что si relacionamos если мы nuestras situaciones связываем personales наши личные con las ситуации promesas divinas de Dios, обещаниями чудовными cuando Бога, nuestra situación когда personal, наши личные natural y ситуации carnal природные no va bien, не идут хорошо, como lo hemos conectado directamente con так las как promesas мы de Dios, связали это полноценно с обещанием resulta que las Божьим, promesas de Dios no se cumplen. оказывается, обещание Божье не делается. Resulta que Dios no cumple sus promesas. Оказывается, Бог не делает свои обещания. Resulta que Dios no es fiel. Оказывается, Бог не Y верен. entonces resulta que no И debemos тогда ni оказывается, podemos что мы confiar en не Él. можем доверять ¿Entiendes la Ему. conexión del Ты problema? понимаешь связание проблемы? ¿Entiendes lo grande que es Ты este понимаешь, problema? насколько велика эта проблема? No podemos poner nuestra esperanza en cosas Мы не можем naturales. ставить нашу надежду на природные Ese вещи. no es el propósito. Ese no es el Это propósito. не есть цель. Para eso no han sido las promesas de Dios. Для этого не были обещания No sé Божьи. si me estáis entendiendo porque Не yo lo знаю, если hago вы desde mi понимаете меня, потому что я говорю это со своих мыслей. Pero yo... ¿eh? Amén. Pero yo miro a esto y digo, Señor, no me Я permitas смотрю на aferrarme a это, nada que no sea И я говорю, eterno. Господь, не дай мне связываться с чем-то, что не есть вечным. A nada. Ни к чему. No me permitas dudar de ti, de tu fidelidad, solo porque a veces las cosas me vayan mal. Eso Не es дай mentira мне del diablo. сомневаться в твоей верности только потому, что что-то идет не так. Это Eso вранье es mentira del дьявола. diablo. Это Por вранье mucho que a mí дьявола. me vaya mal, sus Несмотря promesas насколько плохо у меня en может su идти, eternidad Его обещания están в siendo Его manifestadas вечности, они y проявлены, están haciendo y они que se делают cumpla чтобы они el делались, propósito de Dios para mi vida делалась цель Божья в моей жизни, en la eternidad. в вечности. Y Él, como es fiel, va a cumplir esa И Он, так promesa. как Он верный, Он делает это обещание, Que soy salvo, что я спасен, que soy salvo. что я спасен. Esa es la promesa. Это Que обещание, somos salvos, что мы спасены, que somos libertados de toda что мы condenación. освобождены от всех Esa es la осуждений. promesa del Señor. Это обещание Бога. Que como murió su Hijo Jesucristo en la cruz por nosotros, Что так как Его Иисус Христос умер за нас, Его Сын, se nos ha perdonado todo pecado. нам простилось все Se грехи, nos ha libertado de toda cadena. и нас освободилось от всех Y цепей. se nos ha dado una vida que por mucho que viviésemos 10.000 vidas no podríamos alcanzar. И нам далась жизнь, которую даже если бы мы жили 10 тысяч жизней, мы бы не могли дойти. Job en el capítulo 29 comete Iov este mismo error, al В menos a mis ojos. 29 главе говорит тоже, делает же эту ошибку. Comete este mismo error de pensar Делает эту ошибку, чтобы подумать, que Dios le ha abandonado simplemente por la situación en la que se encuentra. что Бог его оставил, потому что он находится в этой ситуации.
Si leemos Job capítulo 29, Если мы прочитаем Иова, 29 глава, fíjate tú, como título tengo yo aquí, Job recuerda su fidelidad, su felicidad anterior. и смотри, какой титул тут у меня есть. Иов вспоминает радость его раньше. Dice así, dice, volvió Job a reanudar su discurso y dijo, И продолжал Иов возвышенную речь свою и сказал: ¿quién me volviese como en los meses pasados, como en los días en que Dios velaba sobre mí? Fíjate tú. «О, если бы я был, как в прежние месяцы, как в те дни, когда Бог хранил меня». Está claro diciendo que ya no vela sobre él en el То presente. есть он говорит, что Бог уже не Cuando хранит его Dios velaba сейчас. sobre mí. Хотя, когда Бог хранил меня, Cuando hacía resplandecer sobre mi cabeza su lámpara, a cuya luz yo caminaba en la oscuridad. когда светильник его светил над головою моею, и я при свете его ходил среди тьмы. Fíjate tú el versículo 4. Como fue en los días de mi madurez, cuando el favor de Dios velaba sobre mi tienda. Как был я в дни молодости моей, когда милость Божья была над шатром моим, Cuando aún estaba conmigo el omnipotente y mis hijos alrededor de mí. когда еще Вседержитель был со мною, и дети мои вокруг меня. Cuando lavaba yo mis pies en leche y mi piedra me derramaba ríos de aceite, cuando todo sobreabundaba. Когда пути мои обливалась молоком, и скала источала для меня ручьи Илия. Versículo 7 traduce, cuando todo sobreabundaba. Когда все шло больше. Versículo 7, cuando yo salía a la puerta de la ciudad y en la plaza hacía preparar mi asiento, los jóvenes se retiraban al verme y los ancianos se levantaban y se quedaban de pie. Когда я выходил к воротам города, и на площади ставил седалище мое, юноши, увидев меня, прятались, а старцы вставали и стояли. Cuando me daban honra. Когда мне дали честь. Los jefes detenían sus palabras, ponían la mano sobre su boca. Князья удерживались от речи, и персты полагали на La уста voz свои. de los principales se enmudecía y su lengua se pegaba a su paladar. Голос знатных умолкал, и язык их прилипал к гортани, Cuando tenía respeto, когда у него было уважение. cuando la gente me temía. Когда людям было Cuando la gente страшно, me apreciaba. когда люди ценили Y меня. así sigue todo el И capítulo так идет вся 29, 29 глава. hasta que luego empieza a lamentarse de nuevo, Потом, когда он еще раз diciendo, говорит en otras в palabras, других словах, que ay, si todo fuera como что, antes, если все было так, как раньше, cuando todo era когда perfecto, все было cuando идеально, todos me когда reconocían, все принимали cuando todo меня, me iba bien, когда все у меня шло cuando de todo хорошо, tenía, когда все у меня было, cuando todas las cosas eran conformes a mis necesidades когда все шло по моим нуждам, y cuando todos los demás actuaban conforme a mi voluntad, и когда все действовали по моей en воле, aquel в entonces тот момент Dios estaba conmigo. Бог был со мной. Pero ahora ya no, Но уже сейчас нет. ahora ya no. Уже сейчас нет. Ahora como mis placeres ya no se ponen en... Уже ya так no как funcionan. мои желания уже не работают, Ahora como mi autoridad me dice de hacer lo que no me gusta. так как сейчас авторитет мне говорит делать то, что мне не нравится. Ahora como me toca renunciar a lo que yo tanto quería. Теперь мне, когда мне нужно отрекаться от того, что я так сильно хотел. Ahora como me toca aceptar cosas que ni siquiera entiendo. Теперь так как мне нужно принимать вещи, которые я даже не A veces понимаю, ni comparto. иногда даже не делюсь. Ahora como estoy enfermo, ahora como Теперь- me toca una operación. Так как я болею, мне нужна теперь O операция 10. или 10 операций. Ahora como me falta un pie o una mano. Теперь так как мне не хватает Ahora руку или como no estoy ногу. cómodo. Теперь так как я мне некомфортно, Ya no está Dios conmigo. уже Бог не со мной. Ya no está Dios conmigo. Бог не со мной. Dios ha dejado de ser fiel. Бог перестал ¿Eh? быть верным. Dios ha dejado de cumplir sus promesas. Бог перестал Claro. действовать свои Él me обещания. prometió anteriormente Потому что да, Бог пообещал мне que до iba a estar этого, cómodo, que iba a estar feliz, que iba a ser rico, что у меня было все хорошо, что я был бы потом que богатым, iba a tener una siesta todos los días. что у меня я спал бы каждый день. Eso va a picar a mi hermano ahí atrás. Это там, чтобы Siervo моего fiel. служителя верного чуть-чуть Siervo fiel. тронулся. Ahora que, bueno, me falta, Теперь, когда мне не хватает, me duele, мне больно, no tengo. у меня нет. Así se encontraba Job. Так находился Иов. Qué equivocado. Qué equivocado. Какая ошибка. Y yo creo que el problema a todo esto es eso, es confundir Я las думаю, promesas проблема de на Dios все это оно. en cosas que no tienen que ver con sus promesas. Путать обещания Божьи на том, что не есть его Y обещанием. empezar a entender que las promesas de Dios son eternas. И начинать понимать, что обещания tienen que ver Бога, con они este вечны, они никак не No связаны с tienen nada нами. que ver con este mundo. Они никак не связаны с этим миром.
Lo único que nos pasa bueno en este mundo es porque Dios es bueno y nos permite Единственное, что alegrías. хорошее Pero происходит в eso нашем no в этом мире, это то, el что Бог cumplimiento добрый. de sus promesas. Но это не есть сделание Его обещаний. El cumplimiento de sus promesas es que tú seas salvo hoy. Его Que обещание tú сегодня en то, tu что casa ты был seas salvo, que спасен, tus hijos чтобы твой conozcan a дом был Dios спасен, и чтобы твои дети познали Бога, y que lleguen a la и eternidad. чтобы они дошли до вечности, Que su propósito se cumpla. то Его цель Esas сделалась. son las promesas de Это и Dios. есть обещание Божие. David en los Salmos dice todo lo contrario Иисус в Псаломах говорит все наоборот. y anula todo lo que Job dice. И он аннулирует все, что Иов говорит. Salmo 23 Псалом 23. dice, bueno, Говорит. todos lo sabemos, Jehová es mi pastor, ¿verdad? Мы знаем, Иова мой пастырь, Nada правда? me faltará. Ничего мне не хватает. En lugares de delicados pastos Él me hará descansar. Он покоит меня в злачных пажитях. Y no entendemos que ese salmo es lo mismo que el mismo Job И мы не понимаем, что этот псалом это то же самое, как Иов dice en su mejor ánimo en toda su говорит prueba. в своем лучшем настроении во всем его David испытании. y Job dicen lo mismo. Job dice, Давид и Иов говорит то же самое. David dice, Давид говорит, en lugares de delicados pastos Él me pastoreará. он покоит меня на злачных пажитях. Job dice, en medio de la guerra la espada no me tocará. Иов говорит, посеред войны меч не торкнется меня. David dice, David cuando говорит, ande yo en valle de sombra de muerte, когда пойду я долину смерти тени, no temeré mal alguno. не боюсь зла. Job dice, en medio del hambre yo no moriré. Говорит, посеред голода я не помру. Y es que es exactamente eso. Это Eso es reconocer это есть la promesa de Dios принять en обещание medio de las Божье circunstancias naturales que no tienen nada que ver con la eternidad. посередине ситуаций природных, которые Porque никак не cuando связаны с этим en la обещанием. situación natural hay Потому что hambre, когда в природном yo, ситуации есть por promesa голод, de Dios, no я muero. из-за обещания Бога не умру. Cuando en las situaciones naturales Когда hay guerra, в природных ситуациях есть война, a mí, por promesa мне de Dios, из-за la espada no me обещания toca. Бога не торкается меня меч. Cuando en las situaciones naturales debo de pasar por un Когда valle de sombra de в природных muerte, de ситуациях мне oscuridad, нужно пройти через долины смерти, dificultad, тени, de сложности, carencias, de нехватания, dolor, de боли, lo que sea, любого. interviene la promesa del Señor que Приходит me обещание Бога, promete que которое estará обещает conmigo, мне, что Он будет со y por lo мной, tanto no temo. и так я не боюсь. Promesas eternas, Обещания sobrenaturales, вечные, que se сверхъестественные, avivan en las которые situaciones оживляются в ситуациях humanas, человеческих, y человеческих, que las hacen людских, desaparecer. и которые исчезают. No al contrario, Не наоборот, no al contrario. не наоборот. No situaciones naturales Неприродные que ситуации, hacen которые мы desaparecer позволяем las исчезать, promesas de Dios para nuestras vidas. обещания Бога в нашей жизни. Y te voy a decir una cosa, el Salmo 23, la mayoría de los cristianos lo malinterpretan. Я тебе хочу сказать, этот Псалом 22, часто христиане не Cuando понимают decimos его. el principio, Jehová es mi Когда pastor, мы nada me начинаем, faltará. Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Hemos ya metido ahí todo, Мы hemos уже dicho, nada me поставили falta, все voy a туда. tener de todo. Ничего я не нужна, у меня будет все. Enrique está haciendo así atrás. Энрике делает так сзади. Así está haciendo. Y esa es la verdad de los cristianos de hoy. Jehová это es mi правда pastor, христиане nada me сегодня. puede faltar. И Господь пастырь мой, я ничего не буду нуждаться. Y de ahí las preocupaciones de Job. Como ahora me falta, Jehová ya no es mi pastor. И сейчас оттуда приходит переживание Иова, так как Porque у меня все плохо, значит Господь не со ¿Qué мной. pastor es aquel que hace faltar comida o Почему? Потому deja de что cubrir a sus ovejas? какой той пастырь, который не дает Ты еду entiendes la raíz del problema y lo grande que se овцам? convierte? Ты понимаешь, насколько велика проблема и корень этой Por favor, проблемы? léete todo Пожалуйста, el capítulo прочитай 23, весь todo el Salmo 22 23. главу, Y esa primera frase, и эту первую métela en el фразу mismo contexto que están todas las demás. поставь в контекст того все другого. En valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, pero el valle está, la muerte está, la oscuridad está. В долине смерти тени не убоюсь я зла, но смерть есть, тени есть, долина La есть, guerra está, война есть, el hambre está. голод Pero есть. a mí la espada no me toca No. y no muero. Меня не касается меч, и я не Pues Jehová, mi умираю. pastor, nada me faltará, es exactamente lo mismo. Господь пастырь Yo мой, me voy a ничего не poner буду a нуждаться, hacer это то же самое. hebreo contigo porque tampoco sé. Я не буду Pero la palabra que usa ahí, ставить no me евреем faltará. тут, но я его не знаю. Es la palabra que usa ahí para No. que viene la traducción de nada me faltará. Слово, которое он использует, я ни в чем не буду Es una нуждаться. palabra que está directamente conectada Это con la otra palabra que es Jehová, Yahvé. Слово очень сильно, Vale. которое связано с другим словом Y lo Господь, que está Яхве. diciendo es que en Él, И то, что он говорит, это что в que нем, en Él nada me что в falta. нем ничего не Porque en хватает. Él, que es Потому что todo, в нем, soy что todo, есть все, estoy lleno. я наполнен.
En Él estoy saciado, a В eso se нем я refiere. En наполнен. Él estoy В completo. нем я полноцен. Quiere decir que mientras que Dios esté conmigo no me hace falta Это nada хочет más. сказать, что пока Y Бог ese со es мной, мне ничего el не verdadero хватает. sentido del Salmo И 23. это настоящий Jehová es mi смысл Псалома pastor, 22. И Господь пастырь entonces мой, no necesito nada más. тогда мне ничего не нужно Que es больше. diferente a Jehová es Это mi совсем pastor, voy a другое, tener todo lo que чем me da la gana Господь tener. пастырь мой, у меня будет все, что я хочу ¿Verdad? иметь. Cambia Правда? muchísimo. Очень меняется. Cambia muchísimo. Очень сильно El меняется. Salmo 31 dice, Псалом 30 me говорит. encanta este salmo, David entrega su futuro entero en las manos de Dios. Мне нравится этот псалом, потому что Давид отдает И все dice, свое будущее Богу. Mas yo en ti confío, oh Jehová, Но Тебя, Господи, y уповаю. digo, tú eres mi Dios. Ты Господь мой. Tú eres mi Dios. Ты Господь En мой. tus manos están mis tiempos. В Твоих руках мое время. Qué pena que no entendió esto Job antes de que Dios se tuviese que mostrar delante de él y decirle, pero ¿dónde estabas tú? Как Belén, жалко, что- cuando yo creé todo lo que he creado. Как жалко, что Иов... ¿Dónde estabas tú cuando yo creé los cielos y la tierra? Как жалко, что Иов не подумал про это. Qué pena que Job no tuvo este salmo de David porque vino mucho Как жалко, después. что у Иова не было этого псалом Давида. Pero qué pena que no recordó esto en su Как interior жалко, y dijo, что он не вспомнил это и не Señor, сказал: tú eres Dios, tú eres Господь, soberano. Ты Бог, Tú Ты eres суверен, Jehová, mi Señor. Ты Господь мой en ti пастырь. confío, В Тебе доверяю. en tus manos están mis tiempos. В Твоих руках En мое tus manos время. está mi vida. В Твоих руках моя жизнь. En tus manos está todo. В Твоих руках все. Luego Job, bueno, Dios se presenta a Job en el Потом partir del Бог проявляется Иову, capítulo 38 38 глава. y Dios convence a Job de su ignorancia. И он говорит Иову про его Y ahí le глупость. dice también, ¿dónde estabas tú cuando yo creé los cielos? Он Cuando yo ему creé la говорит: tierra? где же был ты, когда я сотворил Y qué все эти necesario creo que небеса? sería para nosotros muchas veces que Dios se presentara И delante часто нам нужно, чтобы Бог проявился перед нами и сказал: de chiquitín, ты маленький, chiquitín, маленький ребенок. ¿eh? ¿Dónde estabas tú cuando yo fundé la tierra? Где был ты, когда я сделал эту ¿Dónde землю? estabas tú cuando yo formé el universo? Где был ты, когда я сотворил весь мир? Que te quejas Где ahora был y ты? pretendes desconfiar de mí porque no Потому tienes сейчас ты жалуешься и пытаешься не доверять мне, потому что mayonesa preferida en у el тебя plato. нету твоей любимого майонеза на твоей Por eso тарелке. tú dudas de mis promesas. Из-за этого ты сомневаешься в моих Por обещаниях. eso, Из-за этого, por tus placeres из-за que no valen твоих para nada, желаний, которые ни для чего, pones en duda lo que yo soy, ты lo que yo he ставишь в prometido. сомнение то, что я есть и то, что я Mi plan пообещал. redentor de salvación para la humanidad, tú lo pones en duda porque Ты мой tú план eres спасения ставишь в сомнение, потому что X, por no dar un ты nombre, не той, y tú dices que como a ti te falta и потому что ты la говоришь, camiseta perfecta, yo ya no soy Dios. потому что тебе не хватает твоей любимой футболки, я теперь не Бог. ¿Cómo puedes perder la confianza Как ты en mí можешь терять доверие к por Богу esas tonterías? за эти Y глупости? fíjate, quisiera dejaros con este versículo que И я dice хотел поставить вас этим en el стихом. capítulo 40. Какой? Job, capítulo 40. Иова 40, Versículos 7, 8 y 9. 7, 8, 9 стих. Esto es lo que hacemos muchos nosotros. Это то, что делают часто из нас. Fíjate lo que le pregunta Dios a Job. Смотри, что спрашивает Иова Pregúntatelo tú Бог. a ti mismo hoy, por favor. Спроси себя Tómate сегодня. estos это. versículos para ti. Возьми эти Dios стихи te для dice себя. hoy, Бог тебе говорит сегодня. cíñete ahora como un luchador. 40, versículo 7. No empieza así, puedes leer. No, bueno, empieza con el 1, pero en el 7, ¿qué pone? Mira a todos los enaltecidos No. y Bueno, humíllalos. cíñete ahora, prepárate Приготовься. como un luchador, dice aquí. Говорится тут как Átate bien las botas. борец. Átate bien las botas. Хорошо свяжи свои... Ciñe tus lomos, decía a ti. Ciñe tu armadura. Говорит, хорошо поставь свои оружия. Yo te preguntaré y tú responderás. Я тебя спрошу, а ты ответишь. Dice el versículo 8, ¿invalidarás tú también mi juicio? Ты... No puede ser que no estés bien. ¿Estás buscando en algún lado mal? Job, capítulo 40, versículo 7. ¿Dónde estabas tú? Igual, pero no es lo mismo. La traducción. Versículo 8 dice, ¿invalidarás tú también mi juicio? Чи ти хочеш порушити право моє? Fíjate lo que dice aquí. ¿Me condenarás a mí para justificarte tú? Мене, щоб оправданим бути? Ahí estamos todos metidos, ¿eh? Там ми всі.
Estamos todos, no nos Все. libramos ni uno. Никто отсюда ¿Me от этого не condenas a mí para освободится. justificarte tú? Хочешь обвинить меня, чтобы оправдать себя? ¿Tienes tú acaso un brazo como el de Dios? Разве у тебя есть рука, как Бога, ¿Y truenas tú con voz como la suya? и голосом ты загремишь, як Он? Esto es impresionante. Это неимоверно. Eso es lo que hacemos nosotros cada día. Это то, что мы делаем каждый день. Eso es lo que hacemos nosotros a Dios cada día. Это то, что мы делаем каждый день. Condenamos a Dios Мы связываем Бога, para justificarnos nosotros. чтобы оправдаться мы. Condenamos a Dios levantando un paquete de mentiras que no nos lo creemos ni nosotros. Мы хотим обвинить Бога, потому что с многим враньем, которое даже сами не верим, Condenamos su fidelidad, мы Его верность осуждаем, su deidad, обвиняем Его sus maravillas всесилу, Его чудеса y sus promesas и Его al обещания hecho к тому, de que las cosas no se hacen como nosotros queremos. потому что вещи не делаются, как мы Y para хотим. no condenarnos a nosotros y decir que estamos equivocados, И чтобы не сказать, что мы ошиблись, decimos Dios nos ha dejado. мы говорим, Господь нас оставил. Eso le pasó a Job. Это сейчас было Decimos с Dios ya no Йовом. está, me ha desamparado. Jehová ya no es mi pastor. Господь уже не пастырь мой, он ошибся передо Porque мной. como no me van las cosas bien, Потому что так как не идет все хорошо со ahora en мной, vez de decir que el problema soy yo, теперь проблема я, digo Señor, el problema eres tú. теперь проблема ты. Que tú no eres fiel, tú no cumples tus promesas. Ты неверный, ты не делаешь свои Y обещания. tú cuando dices que vas a estar conmigo, de hecho И no lo ты, estás. когда ты говоришь, что со мной, то ты не со мной. Condenamos a Dios para Мы- justificar nuestros errores. Обвиняем Бога, чтобы оправдать наши ошибки. Condenamos su Мы fidelidad обвиняем Его para верность, justificar nuestra чтобы infidelidad. оправдать нашу неверность. Condenamos sus Мы propósitos обвиняем Его цели, porque queremos que sean потому los что мы nuestros a que хотим, se чтобы это cumplan. были наши, те, кто сделались. Condenamos sus promesas Мы обвиняем Его diciendo que обещания, no se cumplen porque no se han manifestado como nosotros говоря, necesitamos, что они не делаются, потому что это не как мы хотим. para justificar nuestros Чтобы deseos carnales оправдать insaciables. наши желания плотские. Qué pena. Как жалко. Le dijo en adelante en el versículo 10, adórnate tú ahora de majestad y de alteza, y vístete de honra y de hermosura. Украши, Si puedes. украши себя величием и славой, облекись в блеск и великолепие. Esto es como decirle a Job así, ¿tú te crees Dios? Bueno, bien. Это как сказать, как будто бы, о, ты думаешь, что ты Бог? Coge la Окей. majestad que puedes coger. Возьми величие, которое ты Versículo можешь 11, взять. derrama el ardor de tu ira, mira a todo altivo y abátelo. Изли ярость гнева твоего, посмотри на все гордое и смири его. Mira a todo soberbio y humíllalo y quebranta a los impios en su sitio. Взгляни на всех высокомерных и унись их. Húndelos a todos en el polvo, encierra sus rostros en la oscuridad. И сокруши нечестивых на местах их, закрой И yo всех их в землю, mismo. и лица их покрой тьмою. Y yo mismo te confesaré que podrás Тогда salvarte tu и diestra. я признаю, что десница твоя может спасать тебя. Si tan fuerte te crees, Если ты считаешь себя tan таким sabio, сильным, tan perfecto, таким tan, мудрым, идеальным, tan buenos son tus planes, какие tan buenos son tus прекрасные твои propósitos, планы, цели, tan buenas son las promesas que tú dices que se такие tienen que хорошие cumplir. твои обещания, которые должны сделаться. Si tú te crees Если mejor que ты Dios, себя желаешь, cuando Él считаешь, permite que лучше, que чем pases Бог, por algo o que se te haga тогда algo que a ti no te gusta. Он позволяет тебе, чтобы ты прошел через что-то или что-то, что тебе не Cuando tú нравится. te crees mejor Когда diciendo, ты себя esto считаешь ¿por qué tiene que ser лучше, así? это почему должно быть так? Es que yo a esto no estoy dispuesto a renunciar. Я этого не готов отрекаться от Es que yo этого. para esto no he venido aquí. Я для этого не пришел сюда. Cuando te permites hacer Когда eso себе позволяешь y делать condenas это, a Dios de ser peor que tú, осуждаешь Бога, будучи быть хуже, чем ты, entérate de que entonces тогда tienes que пойми, tomar su lugar y hacer что sus grandezas. ты должен взять его место, взять его и сделать его Y a величие. ver si puedes hacerlas. Может, ты можешь это сделать? A ver si puedes hacerlas. Посмотри, если сможешь это сделать. A ver si realmente Посмотри, somos если más que Dios по-настоящему больше, чем Бог. y nuestros propósitos son И mejores. наша цель лучше. ¡Qué mentira Какое de nuestro вранье corazón! нашего сердца. ¡Qué mentira de nuestro Какое corazón! вранье нашего сердца. ¡Qué mentira! Какое вранье. ¡Qué mentira! Какое вранье. Versículo 14. Demuestra que puedes salvarte tu diestra. Говорит Ay, amigo. 14 стих. Посмотри, что ты можешь спасти сам себя. Demuestra que te puedes salvar tú mismo. Покажи, что ты Con можешь toda tu спасти себя сам. inteligencia, Всем своей con todo мудростью, tu carisma, всем con своей toda tu харизмой, всем sabiduría, своей мудростью,
con toda tu fuerza. со всей своей силой. Demuestra que puedes salvarte tú a ti mismo. Прояви, что ты можешь спасти сам себя. Demuestra que puedes libertar tu alma del infierno. Прояви, что cuando ты mueras. можешь освободить свою душу из ада. No nos equivoquemos, hermanos. Давайте не будем ошибаться, братья. No nos permitamos condenar a Dios para justificarnos a nosotros mismos. Давайте не позволяйте себе обвинять Бога, чтобы оправдать сами себя. No condenemos sus promesas Давайте не будем para обвинять Его обещания, чтобы poder así hacer que nuestros propósitos Чтобы personales se cumplan. так делать, чтобы наши личные цели сделались. Démonos cuenta que la justicia no está en nuestras manos. Давайте понимать, что справедливость не в наших руках. La única justicia que hay en nosotros es la de nuestra propia supervivencia. Единственная справедливость, которая есть в нас, это единственное наше выживание, Como seres humanos, как и люди, que machaca todo y a todos los que estén delante y se opongan a sus placeres, a nuestros placeres. которая идет против того, всех, кто идут против его желаний, наших желаний. Pero eso no es justicia, Но это не eso es справедливость, egoísmo. это эгоизм. En el capítulo 42, В 42 главе Иова Job entra en razón y dice, Иов понимает и говорит, quebrantado me imagino, я думаю, что, скорее всего, он это сказал voy a leerlo. сокрушенным сердцем. En el capítulo 42, Job entra en razón y yo me imagino ya un Job 42 quebrantado, глава, que se ha dado cuenta de su situación, я представляю Иова, который понял свою de ситуацию, su realidad. об своей реальности. En el capítulo 42, versículo 1 dice, Иова 42, 1 глава говорит, versículo 2, yo conozco que todo lo puedes y que no puede estorbarse en ningún propósito tuyo. знаю, что ты все можешь, и что намерение твое не может быть остановлено. Vamos a hacer caso a estas palabras y darles un peso real. Давайте будем давать ему Para poder настоящую тяжесть. No hay un solo propósito tuyo que pueda ser estorbado. Нет ни одного намерения твоего, которое может быть остановлено. ¿Quién es el que escurece el consejo sin entendimiento? Кто сей омрачающий провидение, ничего не разумея? Por tanto, yo hablaba sin discernimiento, Так я говорил о том, чего не разумел. cosas demasiado maravillosas para mí que yo no comprendía. О делах чудных для меня, которые я не знал. Oye, te ruego y hablaré, te preguntaré y tú me contestarás, me guiaré por ti. Выслушал, вызвал я, и я буду говорить, и что буду спрашивать у тебя, объясни мне. De oídas te conocía, mas ahora mis ojos te ven. Я слышала тебя слухом уха, теперь же мои глаза видят тебя. Por lo tanto, retracto mis palabras y me arrepiento en polvo y ceniza. Поэтому я отрекаюсь и раскаиваюсь в прахе и пепле. Y volvemos al principio de esta palabra. И мы De возвращаемся oídas к началу этого te había слова. oído, pero ahora mis ojos te ven. Я слышала тебе слухом уха, теперь же мои Mucho глаза видят más тебя. fácil ver a Dios Легче en видеть todas las Бога во circunstancias всех ситуациях, cuando entendemos когда мы понимаем y comprendemos и decidimos creer решаем верить en lo que Él es, в то, что Он en есть, su fidelidad, в Его en верности, su bondad. Y por lo Его tanto, доброте. И так confiamos, доверяем, confiamos, доверяем, porque Él es Dios, потому что Он Бог. Él es soberano. Y no hay propósito que pueda ser estorbado. И нет цели, которая может быть остановлена, Como si намерение. viene todo el ejército Даже del если придет вся армия diabólico дьяволическая del infierno с derechito a por mí, ада, todos как раз для ellos, меня, все они, a por mí solo. только для меня. No hay propósito Нет de Dios цели que pueda Божьей, ser которая estorbado. может быть испорчена. No lo hay, Нет, no lo hay. нету. Solo basta confiar, Только нужно доверять. solo basta confiar. Только нужно доверять. Y no pensar que en los momentos difíciles Dios nos ha dejado. И не nos ha думать, что в desamparado. сложные моменты Бог оставил нас. Él está, Он есть. Él está, Он Él есть. está presente. Он присутствует. Y Él sigue siendo Dios. И Он продолжает быть Богом. Y sus promesas И Его se обещания van a cumplir, сделаются. se van a cumplir. Делаются. Ya se han cumplido. Они уже сделались. Аминь. Pues no sé cuánto he estado, Не знаю, сколько я был. tampoco me importa mucho, Мне все равно. pero Dios es bueno. Но Vamos a Бог orar. добрый. Levántate conmigo. Vamos a Поднимись со orar, мной, luego давайте Enrique помолимся. cierre como quiere, podemos tocar una alabanza.